Так, тут у нас Лада Нива. И мастер собирается делать что? Что ты собираешься делать? Собираюсь магнитолу поставить. Что-то еще может быть? Что-то еще может быть. Давай поугадываю. Может быть, камера заднего хода? Может быть, камера заднего хода. Ух ты, а что еще? Может быть, еще что-то? Может быть, еще что-то. Так, давай я подумаю. Наверное, это сигнализация. Наверное, сигнализация. Так, 5 из 5. Это работа надолго. Мы вернемся к Ладе Ниве еще через несколько дней.